С начала 2015 года в городе Кремроге было совершено 13 незаконных заладений транспортными средствами. По сравнению с прошлым годом у нас намечается снижение. То есть, если в прошлом году за два месяца было совершено 21 незаконное завладение, то в этом 13. Из этих 13, 10 незаконных завладений раскрыто, владельцам возвращены их транспортные средства. Значит, в основном происходит незаконное завладение в ночное время суток от домов. Граждане оставляют свои автомобили без присмотра, то есть не на стоянках, не в гаражах, а возле дома. В основном угоняют машины, которые стоят без сигнализации. Большая просьба к жителям города Кривого Рога. Если уже вы оставляете автомобиль без присмотра в ночное время суток возле дома, то, пожалуйста, нужно, чтобы была установлена либо сигнализация, либо какой-то секрет, который не даст возможность преступникам быстро завладеть вашим транспортным средством. Покупается недорогой телефон, устанавливается маячок, то есть по номеру телефона в любое время можно узнать, где он находится. И ставится, залаживается где-то либо под сиденье, либо под торпеду, так, чтобы он не звонил, не принимал просто показывал, где он находится, и все. Незаконное завладение – это 289-я статья Уголовного кодекса, за которое предусмотрено наказание в виде от 5 до 12 лет лишения свободы.